Всем привет! Сегодня я вам покажу, как заменить термопаст на видеокарте. Это, по-моему, Radeon 3850. И почищу его заодно от пыли. Вон, видите, пыль. Провод также я возьму. Тут уже эта пластмасса как-то отвалилась. Я просто закрутил термоусадку, на термоусадку поставил и поставил. Так, получается, слева красный, это плюс, справа черный, минус. Так, чтобы самому не забыть. Так, видеокарта рабочая, ничего с ней нету, просто нам почистить. Ну тут свежая, я не помню, когда я менял. Да. Сейчас я пойду почищу. Нет, сначала отложу. Блин, выпачкался. Надо выкрутить вентилятор. Блин, там уже послизанные болты. Видно, я уже раскручивал неудачно. Не ту насадку подбирал. Ну сейчас попробую, если нет, то нет. Возьму, там, не знаю, иголку большую, почищу и кисточкой пройдусь. Так, ну, я почистил от пыли. Конечно, досконально ничего нельзя, но довольно-таки чисто. Видеокарту тоже протер кисточкой. Так, теперь будем убирать термопасту. Ну, я обычно убираю туалетной бумагой. Так, это я вытер. Так, теперь такая тряпочка. Кристалл протер. Ну, обычно можно и не протирать. Буду я мазать LC3. Получше этого КБТ-8. Так, а мазать я обычно мажу лезвием. Сейчас я найду его. Так, но его не нашел. Буду мазать пинцетом таким дряхлым.
Так. Кстати, почему датчик вверх тормашками? Не знаю почему. Наношу по чуть. Так, это уже достаточно. Беру вот так, вам видно. Размазываю по всему кристаллу. Так, излишки я... Так будет лучше. Так, тут я вижу вроде... вот тут раньше был кристалл. Это ясно, фиг чем много. Походу я перестарался. Слой должен быть очень тонкий, как листок бумаги в основном. Ну, вам максимально как можно его разгладить. Потому что он все равно придавится, излишки выдавятся. Ну, камера, наверное, это не сфокусирует. Но можно, в принципе, через стеклышко. Вон видно проблески кристалла чуть-чуть. Так, ну можно чуть по сторонам намазать. Потому что я много намазал. Но это ничего не даст. Так, тут все. Так, тут берем, размазываем то же самое. Почему и тут надо мазать? Ну, чтобы соприкосновение было лучше. Реально много. Тут тоже еле-еле кот наплакал. Ставлю вот так. И по отверстиям вставляю. Прикручиваем крест стороной в сторону. Не закручиваем до конца, потому что когда вы с одной стороны прикрутите, термопаста выдавится в другую, во всю. В одну сторону все. Она как бы должна течься как бы равномерно почти. Чтоб типа если что излишки были в каждой стороне по чуть. Так, ну все.
Не знаю, вам видно будет, нет. Так, ну, это я прикрутил. Теперь надо зачистить контакты и спокойно их припаять. Так, ну, с паяльником закончено. Так, чуть-чуть протрем. И одеваем термоусадку. Вот так вот. Чуть-чуть подогреем. Блин, слишком. Чуть-чуть с этой стороны. Все. Так. Ну вот, видеокарта почищена, заменена термопаста. И уже сделано более красиво соединение для вентилятора. Всем спасибо за просмотр, подписывайтесь, ставьте лайки, ждите следующего видео.